После того, как резина схватилась, достаю ее из опалубки и острым лезвием аккуратно извлекаю модельку. Далее зажимаю ее струбцинами и под давлением прыскаю воск. Получается такая моделька кольца. После отрезаю восковой литник и припаиваю колечко к нему. Далее закрываю ее металлическим стаканом и заклеиваю скотчем отверстие в опоке. Далее готовлю формовочную массу, тщательно ее перемешиваю и вакуумирую. После заливаю гипсом опоку с моделькой кольца и повторно убираю воздух. Далее оставляю их сохнуть. Продолжение будет в следующей части. Поставьте лайк.